Сотрудниками управления по борьбе с незаконным оборотом наркотиков города Киева была получена оперативная информация в отношении сотрудников аптечного учреждения, которые занимались распространением сильнодействующих медицинских препаратов. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий было задержано фармацевт данного аптечного учреждения, у которой при поверхностном осмотре были обнаружены и изъяты сильнодействующие вещества санаты Димитру. В настоящее время открыто криминальное производство по признакам преступления, предусмотрено статьей 321 Уголовного УК кодекса Украины. Кроме того, сотрудниками управления установлено, что данное аптечное учреждение относится к так называемым аптекам однодневкам, то есть которые действуют на территории города Киева без каких-либо регистрационных документов и сотрудники, которых не имеют ни медицинского, ни фармацевтического образования соответствующего. Данная аптека действовала на территории Сломенского района города Киева менее месяца.